Алло. Это звонят из регистратуры поликлиники. Вы записаны на кардиограмму, на флюорографию. Да, и А что? что это? А что это было, а? Ой, я не знаю. И что я должна сделать? Как? Надо на госуслуги зайти и нам сообщить номер. Для чего? Ну, чтобы записаться на флюорографию и вот эту кардиограмму. Ой, и что? И что, вы не хотите записываться на флюорографию и кардиограмму? А, кто-то упал. Ну тогда все. 19 часов 5 минут. Так вы будете записываться на флюорограмму и кардиографию? Отправить аудиоэмодзи какашка. Аудиоэмодзи. Ага, значит не будете. Вот так работают аудиоэмодзи на телефонах Google. Всего вам доброго. С вами была Светлана Цветкова. Вам надо было сказать на флюорограмму и кардиографию. Экран выключен. Давайте еще раз запишем. Мы не договорились. Мы сейчас заново пишем или только кусок с какашкой? Халютыч, Я не знаю. только ты пойди и спроси. Александр Юрьевич, какашку прислать или заново пишем? Как вы считаете? А я не знаю. Ну, давайте какашку пришлю. Сейчас послушаем, что получилось. Может, там отсюда просто можно что-то нарезать? Но мы нарежем отсюда, я пока это не выключала.